Что я хочу в первую очередь прокомментировать игру своей команды. Вот я сегодня остался доволен значит, содержанием, потому что, к сожалению, в последних играх у нас не все получалось так, как мы хотели. Но сегодня я действительно я на поле увидел команду, когда ребята в каждом эпизоде были друг за друга, дорабатывали, отрабатывали. Вот, значит, мы знали, что у, у Зирки очень хорошая опытная команда, которая играет в современный комбинационный футбол. И, наверное, по праву эта команда идет сейчас на первом месте, потому что по содержанию игры они на данный момент в Феролиге, по моему мнению, сильнее всех. Вот. Но, несмотря на это, все-таки по сегодняшней игре мы были немножко ближе к победе по моментам. Если в первом тайме забей три стопроцентных момента, во втором распорядись три-четыре раза тоже качественно мячом, то могли забить и, ну что, если не кривить душой, могли даже сегодня уехать победителями. Но опять же, нас подводит реализация и большой брак в передачах над которым мы работаем, ну, от которого мы никак не можем избавиться. Азерки, Кировоград. Я желаю. Ну и дальше показывать такой интересный футбол, который нравится болельщикам. И я считаю, эта команда достойна быть выше ли. Спасибо. Вопросы, коллеги? А какие слабые стороны вы здесь заметили, поскольку действительно вы сегодня сыграли на очень качественном отборе, плотно. То есть какие... Насколько вы хорошо изучили игру нашей команды, что могли такие противостоять? У нас так получается, что мы все время играем за Зиркой, поэтому мы каждый, каждую игру смотрели эту команду. Нам, спасибо нашим операторам, делали выборку. Ну, знаете как? Я сейчас скажу свое видение, а мои коллеги из других команд не согласятся. Да, но ну, мы увидели для себя, обозначили что-то и попытались на этом сыграть. Вот, ну, я думаю, тренер Зирки сам лучше знает, какие у них слабые стороны. Спасибо большое. Ну, касательно игры, в принципе, мы ожидали, что игра будет такая сложная, тяжелая, что Мариуполь востроит свою игру от обороны. Особо говорить, по сути, по этой игре, ну что, ну, в принципе, 90% времени мы были на воротах соперника. Забить просто не смогли. Забили бы гол, я думаю, что команда бы, может быть, играла немножко в другой футбол. Ну, я не вправе осуждать соперника, каждый выбирает свою тактику, выбрали они такую тактику от обороны, то есть это их право, пожалуйста. Ну, то есть мы сталкиваемся очень часто с командами, особенно дома, когда против нас играет, скажем, плотной обороны, сложно очень вскрыть эту оборону. Конечно, когда мы всей командой атакуем, у нас появляется за спиной зоны, которыми соперник может воспользоваться. Ну, в принципе, даже при, при той ситуации, которая сегодня была на футбольном поле, я думаю, что защитники справились. Да, в первом тайме был момент, когда выручил вратарь. Ну, вот это, пожалуй, единственное то, что и то, в принципе, мы сами себе его создали, этот момент. Поэтому, а так в целом, то есть... По большому счету угрозы у наших ворот команды, команда соперника и не создала. И мы, я не скажу, что мы создали много моментов. Территориально, да, мы владели преимуществом, то есть пытались скрыть э, защитные ряды команды, но, к сожалению, не получилось забить. Забили бы, я думаю, может быть, сложилось бы все по-другому. Вопросы? Такое ощущение все-таки, что, знаете, команды, которые до этого приезжали, они выше или что, запрещенная таблица, но вот именно Ильичовец, в главе с Валерием Клинцовым, они разобрали вашу игру лучше потому что все-таки накрывали игроков, не давали, сбежаться, плотно сыграли с вами. Ну, я могу сказать одно, что если бы мы сыграли по такой тактике, как сыграл Ильичовец, то нас бы засвистели с первых минут. Если бы мы играли так, что дома, что на выезде, нас бы облили грязью постоянно. То есть мы все время стараемся играть первым номером, и где-то, скорее всего, что это наша вина, что мы приучили и болельщиков, и приучили уже всех, ну скажем, те, которые следят за нашей командой, что мы работаем первым номером, привыкли, что мы много забиваем, и если мы не забили, то это уже катастрофа. Катастрофа не случилась, то есть мы идем дальше, то есть мы не проиграли, да, мы не забили в этой игре, но тем не менее, мы, вы хотите сказать, что мы сегодня плохо играли, то есть команда плохо считаю, играла. Они вашу игру, И а готовы... все изучают, Поверьте, что все изучают. Конечно, а что, Мариуполь официально заявил, что, ну, то есть, была информация о том, что они претендуют на выход премьер лигу Что здесь такого? То есть, да, они оступились в первых играх, и команда, вы видите, что высокого уровня, достаточно стабильный финансовый клуб, то есть, с очень развитой инфраструктурой. То есть, есть возможность приобретения достаточно хороших игроков, молодых игроков. Четыре игрока сборной Украины. То есть, к сожалению, у нас нет такой возможности. Мы играем теми ребятами, которые у нас есть. И спасибо президенту за то, что у нас есть такая возможность. Мы играем. Я считаю, что качественный у нас состав. И, в принципе, за тот период времени, который мы провели, что прошлый чемпионат, весеннюю часть, что теперешняя осенняя часть, то есть мы достаточно показываем квалифицированную игру. Я не знаю, почему сразу только мы где-то оступимся, нам все время какая-то критика. Мы весной закончили второй, второй круг на первом месте, сейчас идем на первом месте. Почему столько критики? Я не могу понять. Почему? Неужели Кировоград привык только к победам, к, к Лиге чемпионов? Не знаю. То есть Кировоград выше 12 места последние лет 7 вообще не поднимался. Мы сейчас идем э, практически целый год на первом месте, и на нас только критики. Почему? За что нас так не любят? Я бы хотел, чтобы как-то немножко наоборот, я понимаю, то есть некоторые там с трибуны кричат, а что поддержать команду, никто же не поддержал, там в конце, там за 5 минут до конца группа болельщиков, те, которые нас всегда поддерживают, они там кричали зирка-зирка, то есть поддержали. А в основном одна критика была, почему? Вот для меня вот это загадка, почему у нас такой злой народ? Я вас успокою. Ваш коллега сказал, что Зирка по игре самая достойная команда играть в премьер лиге. Поэтому я вас успокою и ну, скажу, что, к сожалению, эту критику, мы только это эту критику слышим. Надо воспринимать так, как как должно, потому что есть всегда критиканы, а есть критики. Понимаете, mm, и вот ну, критиканы, они хотят нам все время. Одно сделать. дело, если мы провалили, не хотели, где-то обстояли, где-то мы не, не он половит. Я абсолютно с вами согласен. И, Пол команды думаю, сейчас он все. Сегодня играли 10 человек сзади и один вот этот форвард, который не переходил девятый номер, который не переходил вперед. Вот это вот ну есть такое не не расстраивайтесь так ничего страшного не произошло. Да мы не мы расстраиваемся верим у нас все. в принципе Во всяком мы... случае, все журналисты, ну да, которые мы, мы, мы стараемся, то есть, я думаю, что болельщик, наоборот, должен как-то все равно нас в этой степени понимать и поддерживать. То есть, и ребята, вы зайдите в раздевалку, они сами расстроены. Мы понимаем, что мы да, не выиграли. И то, что сейчас сидят, там 5-6 человек, которые ну, получили микротравмы, у нас через 4 дня игра с Александрией. Потом игра с лидерами, с тем же Горняк Криворог на выезде, Оболонь на выезде, Черкасы на выезде. На выезде. У нас осталось 5 игр, из них 4 на выезде. У нас сложный календарь на сегодняшний день и нам задача восстановить тех ребят и на сегодняшний день постараться, чтобы все были в строю и дальше продолжаем работать. Еще впереди достаточно игр, еще можно как быть в авангарде турнирной таблицы, так и скажем скатиться оттуда. Поэтому любая команда может еще оказаться на любом месте». Борьба продолжается, тем интереснее. Я думаю, что когда первые 5-6 команд имеют плотность, тем интереснее чемпионат. Что же интересно, если команда между первым и вторым местом разрыв 15 очков, какой же интерес в этом? А когда 7-8 команд борются, и между ними там очко два разница, я думаю, что это и уровень чемпионата показывает о том, что команда действительно пытается и в тяжелой ситуации такой экономической выживать и, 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 и играть и радовать болельщикам.